в Европе. Нет. И нашей гордости. Сегодня, когда на востоке Украины идет антитеррористическое и местные власти в этот юбилейный год, победы не обошли внимания ветеранов войны. Поле Приходи украинский и хростами. он не Живи. Когось надеждалась, кто хто и і У пам'ять опалену біль заповзав. Воєнні могили. Много лет менялась у море вода. А как выйдешь, как шагнешь за порог И от магов не уйди никуда Маки, маки, красные маки, горькая память земли Неужели вам снятся атаки, неужели вам снятся атаки Тех, кто с этих холмов Так не здійснилися мрії І мене не обняти ніколи тобі, і у мене немає надії. Нам ніколи не зустрітись, уже не зійтись, бо тепер ми дерева і квіти. розсічи плече він у шпиталі вигоїть ту рану, а куля пролетіла навпрошки усім, усім, хто не прийшов. Расцветали яблони и груши поплыли пыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша на высокий берег на крутой. Выходила на берег Катюша на высокий. Ты мне хорош, на земле не успели жениться, а на небе жены не найдешь. Потому, потому что мы пилоты, небо наш, небо наш родимый дом. Летять, курлычить безупинно и далечинь, безкрайню далечинь. Выйдем мать одиноко в поле, ты не по рельли. Уклониться, женщины сивочолі, журавли, солдаты-журавли. Для наших посвилых ветеранов, Нехай и им тепліше станет, И в сердце стихнет давний боль. Не бійтесь, люди, добрых справ, Для наших сивочолих ветеранов. Не те грозные года, Когда кипела вода. Чини дня на День Победы порогом пропал, это праздник, сединою на висках. Поздравляем вас с праздником Победы. всей душой разделяем вашу боль о тех нелегких эпизодах вашей жизни, которую мы с достоинством пережили и подарили родной земле мир. Я приятно удивлен, когда я увидел столько народа на площади. И э, прекрасно понимаете, что э, не всех сюда как бы отдельно приглашали, какими-то открытками и так дальше. Люди просто э, по э, порыву души пришли сегодня на площадь. И давно я не видел столько людей э, в День Победы. Это, наверное, в первую очередь связано с тем, что это юбилей, это 70 лет э, Победы. И люди с, цел... с семьями, с детьми, с внуками, все пришли э, на площадь. И вы видите, сколько сегодня венков, цветов принесли к памятнику, поэтому я им очень-очень за это благодарен, что люди отнеслись к этому празднику с пониманием и этим самым они отдают дань вот нашим ветеранам, которые принимали участие в боевых действиях. У нас их не так много уже осталось, всего 21 человек, но я очень рад, что люди вот так отнеслись к этим событиям и к этому мероприятию, которое сегодня проходит в городе. Сегодня в городе будет праздник вчера, сегодня и завтра, сегодня будет целый день. Будет встреча с ветеранами, будет общение, полевая кухня. Я думаю, что и встреча с ветеранами непосредственно молодежи, детей. И очень хотелось бы, чтобы сегодня вот такое настроение, как сейчас на этой площади, было целый день, а желательно и всегда. Пожелать нашим ветеранам в первую очередь здоровье, счастье, благополучие. Мне хотелось им пожелать, чтобы их окружали хорошие люди, чтобы к ним всегда относились с пониманием. Я уверен, что молодежь, которая сегодня подрастает, она хочет быть достойна наших ветеранов. Поэтому я еще раз обращаюсь к вам, уважаемые ветераны, держитесь! Здоровья вам и благополучия. Сегодня, думаю, эта дата 70 лет это Великий, великая победа, достойный юбилей. К сожалению, ветеранов все меньше, но, как есть известная фраза, это нужно не мертвым, это нужно живым. Вот действительно, сегодня здесь собрались почтить память всех тех, кто отдал свою жизнь, кто отдал свое здоровье в той войне, кто прошел эту войну. Это наша традиция. Я всегда подчеркиваю, что в нашем городе есть много традиций, они возникают. И мы хотим всегда, чтобы они были, соблюдать их, потому что к этому привыкли. Посмотрите, сколько сегодня пришло людей. Действительно, этот праздник, который привлекает у нас всех, объединяет. Наша задача как раз объединиться. Объединиться ради того, чтобы вместе развивать нашу страну, сохраняя наши традиции, развиваться. И сегодня, я думаю, что многие здесь пришедшие просто действительно почувствовали атмосферу праздника. Она сегодня продолжается. И я думаю, что... Ветераны наши могут быть горды тем, что они сделали для нас, а мы всегда им благодарны и всегда чтим память об их подвиге. Что пожелать нашим ветеранам? Конечно, долгих лет, конечно, здоровья, конечно, счастья и, конечно, мира прежде всего. И им, и нам, они больше, чем мы, знают цену мира. В отношении концерта. Концерт содержательный, хороший. В отношении содержания ничего не могу сказать. Отлично все. Очень хорошо. Но для этих самых, для фронтовиков, которые уже, знаешь, такого возраста, как гораздо старше, чем я, слишком громко здесь. Мне понравился мой день. Это день памяти моих родителей. Хотя я принимал участие в боевых действиях, неважно где и неважно как, но я был участник боевых действий. Мой папа Честно скажу, он первый бомбил Берлин в сорок первом году, 28 июля. Звездный налет, это пять экипажей, Преображенский, Скородумов, Водопьянов и еще два командира, пять человек. Они сделали, через месяц начала Отечественной войны, сделали налет на Берлин. Да, они совершили его, за что мой отец получил звание Героя Советского Союза.